У кого есть знакомые, кто вот лишен каким-то образом возможности передвигаться? Мне знакома эта проблема, мне знакома эта боль. Мой дедушка не передвигается. Да? Изредка я вывожу его на коляске, но это очень трудно, потому что наши города не приспособлены для этого. Когда мы заработаем эти деньги, мы должны их потратить на тех, кому они больше всего нужны. Я уверена, что наш город выиграет в этом я объездил практически половину мира. Там я видел, что вот для людей, которые немножко больше обделены природой, для них созданы все условия, чтобы они себя чувствовали комфортно. Это наша миссия. Безумовно, не беле всех будинки в пандусы, там, где проживают инвалиды. Если бы были подъемники, больше были бы на улице, а так в основном дома. А таких же, как я, я же не одна в этом городе. Взагалі такой категории людей 2013. В нашем месте 6 загальноосвітніх школ, и только в одной школе есть пандус, а все другие школы, как вы видите, еще одну из них потребуют подъемников. Существуют реабилитационные центры для реабилитации детей-инвалидов. Для Полтавы это очень важно, для Комсомольска тоже, потому что мы планируем закупить оборудование, которое необходимо для оказания реабилитационных услуг для детей нашего центра. Много учні інвалідів, яким потрібна допомога. У мене у подружки ребенка дуже інвалід. Смотрю на таких людей зі злізами. Мені дуже жалко. Інвалідам всегда помогать нам. Надо виграти нам майданс. Аби допомогти людям з обмеженими можливостями, Полтава і Комсомольськ об'єдналися і готові знову й знову заряджати своїм оптимізмом тих, хто втратив це відчуття. Після першого виступу на Майдані сколихнувся увесь Комсомольськ. Протягом тижня танцівники флешмобами агітували місто підтримати їх. Тривали танці і в Полтаві, що правда, вже на репетиції. В основному ми намагалися добитися синхронності, щоб вони відчували друг друга. У мене є брат в Полтаві. Мені дуже приємно, що ребята приїхали. У мене дочі часто, брат, пошли со мною. Я прийшла теж в місті з дочером. участвовали в тех, кто хотел и кому нравится, просто танцевать. Привет, полтава! Команда сплотилась, по-моему, очень быстро. Для них это все новое, для меня тоже новое, то, что их так много.